Здравствуйте, друзья! У нас заболел, ну, я вам уже сказала, Черныш и щенок один заболели. Вот я езжу по городу, ищу лекарство ронколикин. У Черныша уже поголубели глаза. Поэтому я везде ищу ронколикин. Нигде в городе ронколикина нет. Нигде. Сказали, через 2-3 дня, может быть, будет. Уже все раскупили. Вот так в некоторых местах даже хожу пешком, потому что машины здесь невозможно останавливать. Вот и сюда зашла, вот в этот магазин, вот Зоомама. И здесь нет тоже. Везде по городу объездила, нигде нет ронколикина, нигде. Объездила все, что можно было объездить, зашла даже в этот человеческий, чтобы этот ронколикин. Нету, нигде нету этого лекарства. Сказали, что через несколько дней, еще неизвестно будет, не будет. В общем, вот как вот лечить? Ронколикин, он как раз-таки от чумки. Помните, я вам говорила, у меня эпидемия чумки. Вот она, все-таки чумка, этот черныш не справился, тот белый щенок, не справились они. Они не справились. И ронколикин, он именно от чумки, противовирусный, и он бьет именно по чумке. А его нет. Его нет. Вот опять-таки, кто будет собирать посылку, пожалуйста, пришлите ронколикин с большим сроком с большим сроком хранения, да, годности. Видите, вот опять вышло, да. Блендер мне уже посылают, так что блендер уже не нужен. Ронколикин. Мало ли что еще будет впереди. Вот весь объездила, целый день потратила на поиски. Даже человеческого нет. Офигеть. Объездила весь город, пригороды все. Нету ронколикина. Нигде нету ронколикина. Он сейчас жизненно необходим для черныша и для этого маленького щенка, который вот в плохом состоянии. Вот она как резко дала. Это, по-моему, побочная от чумки. Это все-таки, я вам говорю, да, вирус чумки. Вот кто-то поправился, а вот кто-то... У них с ними тоже все было хорошо, но потом как-то сразу как-то вот слегли. И вот у черныша поменялся цвет глаз. Я позвонила Джавиду, я говорю, что делать, Джавид? Человеческого ронколикина тоже нет. Ну, он говорит, повышенную дозу тогда фоспринила и циклоферона. Вот я сейчас набрала. Вот это для черныша, а это для того щеночка. Сейчас пойду делать им. Пойду им сделаю. И антибиотики, ампицилин. Уже циклоферон не помогает. Попробуй ампицилин. Потому что в состав амоксиклапа как раз таки амоксициллин. Можешь пойти амоксициллин взять или ацикловир, он тоже от вируса. Глазной ацикловир. От глаз. Я сейчас посмотрю, у меня что есть. Поехала в аптеку, вот взяла лекарство. Бронхолитин в сиропе. В таблетках не было, но ничего, в сиропе дам. И взяла антибиотик, очень хороший антибиотик. Он прекрасно лечит заболевания легких, бронхов. Вот. Это амоксиклап. Сейчас поеду, собакам дам. Они уже харкают этим, как его, с такой слизью белой. Только чтобы не довести до харкотины с плесенью, говорю, с кровью. Только бы до этого не довести. Ну, сейчас я дам циклоферон, цефтриаксон не помогает уже, что-то не помогает. Сейчас я попробую амоксиклап. Он именно для легких, для пневмонии, для бронхов. Он прекрасно помогает при заболевании верхних дыхательных путей. Ну и параллельно буду искать ронколикин
Ну, мне сказали, в оптовом мне сказали, несколько дней подождите. Ну, вот как-нибудь надо их протянуть. Если ронколикин будет, это будет вообще супер. Он именно от чумки, от вирусов, вот от всего этого. Еще раз прошу вас, если кто-то будет собирать посылки, пожалуйста, пришлите ронколикин. Только срок его годности, чтобы был немножко побольше. Не вот-вот, не тютельку в тютельку, да. Чтобы именно вот там на год, на 2, там на 3, на сколько они там максимально. Чтобы свеженький был. Все, поехала. Сейчас поеду. Уже я по 3 укола им сделала. Болеющим собакам. И сейчас это еще дам, напою сиропом, дам лекарства. Дай бог пронесет. Черныши мне больше всего жалко. Маленький мой сладкий ребеночек. Сварила куриные головы. Сегодня без кашки, просто куриные головы. Вот так вот. Они мягкие-мягкие. Вот разваливаются. На руках разваливаются. Сейчас будем кушать. Сейчас будем кушать. А? Схватила, побежала. Ах ты. Что, горячий, да? Горячий, не можешь? Давай, остужай. Голод не тетка, проголодалась? О, рычит. Не рычи на умку, он не заберет у тебя. Клёпа, маленькая злюка. Всем достанется. Ты свое съешь сначала. Свое поешь, которое ты взяла. Вот Рычалкина, а. Все, я одной рукой не могу. Сейчас я всем положу. Что, Джека, ждешь? Да. Все ждут. И это тоже Белоснежка. Багира. Все мяку хотят. Где ваша чашка, а? Чернышечка, мой сладкий чернышечка. А с чашкой, где вторая чашка? Они ее. Куда вы вторую волокли, а? Вторую куда уволокли? Куда? Ладно, сейчас это помою. Ее помою. Надо вторую найти чашку. Сейчас я тебе вот этот бульончик дам. Откашляйся, маленький, откашляйся. Кашель замучил его просто. Замучил кашель тебя. Малыша, закушай, кушай, давай. Смотри, какой мягонький. Давай, поешь. Ай, молодец, давай, мой хороший, давай. Будешь кушать, будет сила. Давай, мой маленький, давай, мой сладкий. Сейчас еще лекарство дам тебе. Этот кашель непрекращающийся просто, а. Он его мучает, душит, этот кашель. Бедный ребенок. Сейчас лекарство дам еще. Уж покушает, сейчас я ему
разомну. Я перья заберу. Мягкие, мягкие. У меня кошки с удовольствием едят куриные головы. А вот эти вот перышки помогают избавиться от глистов. Глисты путаются в этих перьях и вместе с калом выходят. Сама видела. Этому меня научили опытные кинологи. Говорят, когда под рукой нет лекарства, давайте вот такие с перьями головы. Именно головы. В них глисты запутываются и выходят. Правда, это не панацея, это не лечение от глистов, но это на первое время, когда нет лекарства, или, например, когда лекарства нельзя делать. Там беременным, например, да, давать лекарства нельзя. Сейчас все это выброшу. Вот, видите, а клювики, они уже, я их столько варила. Вот, эти клювики, они, ой, уже настолько уже видите, они сгинаются и ломаются. Вот. Вот, смотрите. Вот и все. Они не острые. Давай, маленький, давай покушай. Я хочу, чтобы ты покушала. Давай, моя родная, давай. Давай, может быть, полакаешь? Сачок полакай. Бульончик – это лекарство от всех болезней. Сейчас я ей бульончика налью, дам. Вот я ей даю бронхоэлитин, пусть откашляется. Ну, что покушает?